السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जो इंसान दुनिया में आया Бисмилляхи рахмани рахим. Хазур говорит, человеку, который пришел в этот мир, однажды придется покинуть его. И это такой закон природы, которого никто не может избежать. Священный Коран в нескольких местах говорит: «Каждая душа, вкушающая смерть», и обращает внимание человека на то, чтобы он помнил о своей смерти, потому что благодаря этому его внимание всегда будет обращено к Богу. Более того, Всевышний Аллах говорит в Священном Коране, что кроме Его, божественной сущности, все на этой земле, в этой вселенной, и даже во всех вселенных умрет, и не останется ничего, кроме сущности Бога. Всевышний Аллах обращает внимание верующего на то, чтобы тот больше беспокоился о своей будущей жизни, чем о жизни в этом мире. Потому что будущая жизнь является истинной и вечной жизнью, в которой человек, выполняя повеление Всевышнего Аллаха, станет наследником его наград, а в случае ослушания Бога он может стать заслуживающим его наказания. Так что счастливы люди, которые отдают предпочтение жизни будущей перед жизнью этого мира и стараются обрести благоволение Всевышнего Аллаха. Большую часть своей жизни они проводят или стараются провести в стремлении угодить Всевышнему Аллаху. И они совершают такие дела, чтобы Он стал доволен ими. Они отдают предпочтение своей вере перед миром и всегда готовы к любым жертвам ради этого. Они настолько увлечены этим, что ничто, кроме служения религии, не представляет для них интереса. Они выполняют свои обязанности по отношению к людям, потому что это является приказом Всевышнего Аллаха, который гласит, что выполнение своих обязанностей является частью религии. И они выполняют свои обеты и обещания ради угождения Всевышнему Аллаху, и ничто не может удержать их на пути выполнения своего обета.
В период тягот и облегчений, в болезни и в здравии у них только одна цель, которой они стремятся достичь. Стать выполняющим обет, данный Всевышнему Аллаху, и стать выполняющим свои обязанности по отношению к тому, что им доверено. Это они причислены к тем людям, о которых Всевышний Аллах говорит в Священном Коране. И из людей есть такие, которые продают самих себя Аллаху, желая снискать довольство Аллаха. Сура Аль-Бакара, аят 208. और लोगों में से ऐसे भी हैं जो अपनी जान अल्लाह ताला की रज़ा के हसूल के लिए पेश डालते हैं। उनके चेहरों पर हर वक्त एक सुकून नजर आता है। На лицах этих людей всегда может видеть спокойствие и умиротворенность, ибо они являются олицетворением нафси мутмаинна, души, обретшей мир. Несколько дней назад один богобоязненный человек, обладающий всеми названными качествами, покинул этот мир. Он представлял собой большое богатство общины и представлял для нее большую ценность. Его имя Саед Абдул-Хай Шах Сахиб. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Пусть Всевышний Аллах дарует ему место в раю среди возлюбленных им. И пусть Всевышний Аллах исключительно по своей милости возместит общину эту большую потерю и дарует и нам вместо него еще многих более лучших людей, чтобы караван Ахмадията продолжил быстрое движение к своей конечной цели. Сейчас, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я хочу помянуть Саед Абдуль-Хай Шах Сахиба добрым словом. Уважаемый Шах Сахиб родился 12 января 1932 года в Криле, округ Атнагдаг в Кашмире. Затем он переехал в Кадиан. Когда Индия разделилась на Индию и Пакистан, он переехал в Пакистан, а его мать осталась в Кашмире. Он смог вновь увидеться с ней только через 40 лет, и эту долгую разлуку с матерью претерпел только ради своей религии. इनकी मुख्तसर तारीख ये है कि इनके दादा सैयद मोहम्मद हुसैन शाह मोहल्ला खानियार श्रीनगर के Краткая история его жизни такова. Его дедушка Саед Мухаммад Хусейн Шах был одним из членов рода Саед Гилани из района Харнияр, Сринагара. Несколько человек из этого рода из-за религиозных разногласий покинули место проживания своих предков и переехали в район Нарва. Один из его сыновей, Саед Мухаммад Хусейн Шаха по имени Саед Абдуль-Манан Шах, еще в юности дал обет верности обетованному Мессии, мир ему, и стал мусульманином Ахмади. Он пожертвовал должностью потомственного пира ради Ахмадията и всю свою жизнь прожил в большом смирении и покорности. В истории Ахмадията в штате Джамму-Кашмир про уважаемого Саида Абдуль-Хай Шах Сахиба написано: Саид Абдуль-Хай Шах Сахиб переехал в Кадиан в 1941 году, а в 1945 году он посвятил свою жизнь служению религии и поступил в медресе Ахмадия в Кадиане. И после разделения страны на Индию и Пакистан он в 1949 году еще раз поступил в Ахмадийский университет в Ахмад-Нагаре округа Джанг.
बाद में एमए अरबी भी इम्तियाज के साथ В पास की। 1953 году он сдал экзамен и получил диплом богослова в Пенджабском университете. В 1955 году он сдал экзамен и получил диплом Ахмадийского университета, затем сдал экзамен на степень магистра арабского языка и занимался исследованием арабского языка. कि Долгие годы он имел честь служить в молодежной организации Ахмадийской мусульманской общины. 2-3 года он был главным редактором Вестника Ахмадийского университета и позже ежемесячного журнала «Ансаруллах». तकरीबन 12-13 साल 13 лет он был издателем ежемесячных журналов «Халид» и «Тавхизуль Азган». Служил на должности менеджера и издателя в издательстве «Зияуль Ислам». पहले मैनेजिंग डायरेक्टर एमटीए पाकिस्तान थे, डायरेक्टर Он फिल्म फाउंडेशन थे, служил печатником. Он служил общение в должности менеджера, директора издательства «Ширкатуль Исламия», в настоящее время «Ислам International Publications», президентом совета газеты «Аль-Фазл». आला और मीर मुकामी के प्राइज Он был первым менеджер-директором спутникового канала МТА в Пакистане, директором фондов Фазля Умар и Тахир, руководителем издательского отдела общины. में कुरान की नजरसानी की तौफीक पाई। Кроме этого, он был членом многих других комитетов и советов и временно выполнял обязанности Назир Алла и Амир Муками. की किताबत और फिर Он имел честь выполнять редакторскую работу над переводом священного Корана на язык кашмири. कुतुब के इंडेक्स Будучи главой издательского отдела, он был ответственным за подготовку к изданию собрания сочинений обетованного Мессии, мир ему, Рухани Хазайн, драгоценные сокровища. बहुत सी खिदमत Он составил указатели и написал предисловие для многих книг. Также совершил большое служение в подготовке к изданию перевода священного Корана на язык урду, сделанного 4-м халифом обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах. साहिबुर राय Он также был ответственным за подготовку к изданию лекций по гомеопатии 4-го халифа обетованного Мессии. हलीमुत्तबा Он был человеком, имеющим правильные взгляды и дающим верные заключения, простым человеком с благородной душой, понимающим истинную суть вещей, кротким по природе, размышляющим и немногословным. Он говорил только то, что следовало сказать, и тогда, когда это было необходимо. О чем бы его ни спрашивали, благодаря своим обширным знаниям он проникал в самую суть вещей и делал глубокие и ясные выводы. Когда бы халифы времени не просили его собрать материалы на какую-либо тему, он всегда старался выполнить эту работу как можно точнее и быстрее. В процессе подготовки книг и их публикации он давал очень глубокие и мудрые советы и указания своим помощникам. महल में अपने अमले Таковы его отличительные признаки в отношении к работе. गहरे मशवरे देते। У руководителя издательского отдела должен быть опыт в печатном деле. Как я уже сказал, говорит Хазур, до назначения на эту должность он был печатником и редактором. रात को प्रिंटिंग का भी तजुर्बा होना चाहिए और जो जैसा कि प्रिंटर और पब्लिशर अल-फजल थे दूसरे सालों में थे। И он был прекрасным специалистом в выборе типографской бумаги. Он прекрасно знал всю типографскую технику. По всем вопросам, связанным с изданием книг, журнал и газет общины, он всегда давал очень правильные и ясные советы. इसी तरह किताब की इशाअत हो या अखबारात की तबात हर मामले में बड़ी मुअय्यन और ठोस रहनुमाई फरमाते। फिर अब्दुल शाह साहब के बारे में अल-फजल की मैं किस्तों पर Газета «Аль-Фазл», выходящая в Равве, опубликовала цикл публикаций о его жизни. कर लिया था लेकिन अहद वक्फ जिंदगी का फार Там было написано, он хотел посвятить свою жизнь служению общине в 1945 году, но заполнил анкету посвящения 11 ноября 1950 года. И, как я уже сказал, говорит Хазур, он закончил 8 классов образовательной школы, общеобразовательной школы, а затем поступил в Ахмадийский университет, и во время обучения в нем он экстерном сдал экзамены с 9 и 10 класса средней школы и занял 6-е место среди всех учеников. इसी तरह मौलवी फाजिल के इम्तिहान में सूबा भर में पहली पोजीशन हासिल की। Во время обучения в Ахмадийском университете он всегда был лучшим студентом по всем предметам. Он лучше всех сдал выпускные экзамены на диплом богослова во всей провинции. В феврале 1956 года он получил первое назначение в своем служении общине. После этого он служил в разных отделах. 29 जून 1982 को हज़रत मसीह राबे ने आपको नाज़िर इशाअत मुकर्रर फरमाया। 29 июня 1982 года 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, назначил его Назир Ишаат, то есть руководителем издательского отдела. रोजाना रात 3-3 बजे तक
अपनी टीम के साथ बैठकर Он имел честь заниматься подготовкой ссылок для уроков священного Корана, который давал на спутниковом канале МТА четвертый халиф обетованного Мессии. वगैरह के लिए भी Вместе со своими помощниками он работал до 3 часов ночи, чтобы найти необходимые ссылки для уроков священного Корана. जो थी उसकी तदवीन И до тех пор, пока он не отправлял по факсу необходимые материалы, найти которые было ему поручено, он не успокаивался. Он помогал четвертому халифу обетованного Мессии материалами, необходимыми в подготовке пятничных проповедей. सिंधी पश्तो Он был одним из членов группы людей, занимающихся подготовкой к изданию перевода священного Корана на язык урду и лекций по гомеопатии четвертого халифа обетованного Мессии. तस्लीफत मसीह राबे Все порученные ему дела он выполнял наилучшим образом. आपको राज तसीन पेश करते जब दफा फरमाया था 26 सितंबर 1997 में खुतबा जुमा में कि सैयद अब्दुल्ला Он имел मैंने ये честь быть ответственным за издание переводов священного Корана на языки пинджаби, синди, пушту и сарайки в соответствии с программой издания переводов священного Корана. Однажды четвертый халиф обетованного Мессии в своей пятничной проповеди 26 сентября 1997 года сказал о нем: «У Саида Абдуль-Шаха Шах Сахиба есть одна прекрасная черта. Когда ему поручено какое-то дело, то даже если он недостаточно знаний об этом, то он находит людей, которые обладают необходимыми знаниями. Никогда не было такого, чтобы я поручил ему подготовить к изданию какую-нибудь книгу и говорил, что ее содержание было таким-то, а он не делал этого самым тщательным образом. По милости Всевышнего Аллаха он обладает обширными знаниями. Он читает книги, глубоко проникая в суть вещей». तो उसको भी बड़ी मेहनत से मैंने Когда в 2008 году я сказал ему, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, что собрание сочинений обетованного Мессии, мир ему, Рухани Хазайн, то есть драгоценные сокровища, должно быть подготовлено на компьютере, он приложил много труда для выполнения этого дела. इस बात का भी ख्याल रखा В этом издании был сохранен тот же самый порядок страниц, который был принят в общине в течение полувека, чтобы нетрудно было найти необходимые ссылки. गुज़श्ता निसफ सदी से आने वाले जो हवालाजात की В это издание было включено несколько статей и поэмы обетованного Мессии «Мир ему» на арабском языке, которые по каким-то причинам не были включены в предыдущие издания. इस्लाम के बाद मज़ामीन अरबी नज़्म वगैरह जो किसी वजह से पहले नहीं शाया हो सकी थी वो भी इसमें शामिल की गई खलीफत मसीह राबे रहमतुल्लाह ताला का उर्दू ज़ुबान में जो कुरान करीम का तर्जुमा शाया हुआ है Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии в издании перевода священного Корана на язык урду в разделе «Слова благодарности» писал: «В подготовке данного перевода священного Корана, который представляется вашему вниманию, мне помогала группа богословов в Лондоне и группа богословов в центре общины в Рабве под руководством руководителя издательского отдела Саида Абдуль-Хаи Шах Сахиба. टीम मुकर्रम सैयद अब्दुल्ला शाह साहब При редактировании данного перевода они очень помогли мне весьма ценными советами. Если бы не их помощь, то мне одному было бы невозможно довести это дело до конца». भाई मदद मेरे साथ ना होती तो मुझे अकेले के लिए मुमकिन नहीं था फिर खलीफत मसीह राबे ने अपने एक 1997 के Затем четвертый халиф обетованного Мессии в одном из своих писем, обращаясь к Саиду Абдуль-Хаи Шах Сахибу, после издания обзора выступлений представителей общины в парламенте Пакистана, написал: «Обзор издан очень хорошо, я очень рад этому. Маша Аллах, вы работаете, прилагая большие усилия и с большим мастерством». खत में खलीफत मसीह राबे ने शाह साहब को लिखा कि आपकी В другом письме, обращаясь к Саиду Абдуль-Хаи Шах Сахибу, четвертый халиф обетованного Мессии написал: माशाल्लाह बड़ा भरपूर काम «Я получил ваш отчет о проделанной вами работе. Маша Аллах, вы работаете очень качественно и продуктивно, и являетесь единственным руководителем издательского отдела, которому нет необходимости напоминать о тех делах, которые ему поручены. अल्लाह मज़ीद व बारिक Да воздаст вам Аллах наилучшим воздаянием и приумножит вам и благословит вас. Пусть Всевышний Аллах дарует вам долгую и здоровую жизнь». उनको बड़ी काम करने की तौफीक भी अता फरमाई इन तमाम तारीफ़ी कलमात ने उनमें मज़ीद आजिज़ी पैदा की और मेहनत की Всевышний Аллах даровал Шах Сахибу способность совершать очень большие деяния. हो गए तो Эти похвальные слова еще больше увеличили его смирение и трудолюбие. Никогда не было такого, чтобы хвалебные слова в его адрес приводили к тому, чтобы он стал меньше трудиться.
मसीह राबे के ज़माने में पाकिस्तान में हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की जो До четвертого халифа обетованного Мессии собрание сочинений обетованного Мессии Мальфузат, изречение, существовало в 10 томах, и он попросил издать его в 5 томах, причем чтобы в этом новом издании были приведены ссылки на аяты священного Корана, которые там содержатся. Там, где это было необходимо, было указано, какой теме посвящены изречения, и были составлены следующие указатели: предметный, указатель аятов священного Корана, а также именной и географические указатели. В этом году, когда Шах Сахиб приехал на Джильсу, ежегодное собрание членов общины Великобритании, я, говорит Хазур, попросил его издать Мальфузат в 10 томах. И он при этом не проявил ни малейшего неудовольствия тем, что они с таким большим трудом издали 5-томные собрания сочинений Мальфузат, а теперь им снова придется издать его в 10 томах. Он сразу сказал: да, мы еще раз издадим его в 10 томах. Мальфузат содержит в себе изречение обетованного Мессии, мир ему. Почему я попросил издать Мальфузат в 10 томах? Потому что книги меньшего объема удобнее для читателя. Он может взять их с собой в путешествие и читать сидя, лежа и в любое время. По-моему, говорит Хазур, книги меньшего объема более полезны. И они сразу начали работать над этим делом. Он также составил указатель к Тафсир Кабиру, большому тафсиру второго халифа обетованного Мессии, который является бесценным и уникальным сокровищем знания и мудрости. Тафсир издан в 10 томах, и для облегчения чтения были составлены такие указатели: именной, географический, словаря глаголов. Он был членом различных комитетов управляющего органа общины. Он был членом Конституционного совета по истории Ахмадията, членом Совета по подготовке фетв, членом Совета библиотеки Ахмадийского халифата, членом Комитета по планированию, членом Комитета аудио-видео материалов, членом Комитета по благословенным личным вещам обетованного Мессии, мир ему. Он был также членом комитета по подготовке и празднованию столетнего юбилея Ахмадийского халифата. Он имел честь провести время в тюремном заключении на пути Аллаха. Он был членом редакционного совета газеты «Аль-Фазл». Саид Абдул-Хаи Шах Сахиб, вспоминая о своей встрече с третьим халифом обетованного Мессии, писал: в связи с тем, какое уважение и робость вызывала личность Хазура, и какой добротой и любовью к людям он обладал, я вспоминаю один случай. Когда Хазур поручил мне несколько важных дел во время нашей первой встречи, мои руки задрожали из-за страха перед его святостью, и Хазур, заметив это, сказал: «Зачем вы так волнуетесь? Научись у меня работать и проявляй усердие в делах». Затем он взял мои руки в свои руки, и мое волнение сразу прошло. Хазур никогда не торопился проявить полное доверие к человеку, но когда уже начал доверять кому-то, то он относился к нему с нежностью и любовью, и, давая такому человеку указания, он относился к нему снисходительно и проявлял о нем все большую и большую заботу. Дальше он пишет: в ходе одного судебного разбирательства я должен был быть подвергнут аресту. Хазур поясняет: в Пакистане часто выдаются ордера на арест главного редактора и печатников ахмадийских изданий. Был выдан ордер и на арест из Саид Абдул-Хаи Шах Сахиба. Когда Хазрату третьего халифа обетованного Мессии стало известно об этом, он пригласил на встречу меня и адвокатов общины. После того, как мы ушли от него, он послал ко мне одного из своих сыновей и поручил ему сказать: «Передай Абдул-Хаи Сахибу, чтобы он не волновался, я помолился за него». В этой связи сын третьего халифа обетованного Мессии рассказал мне, говорит Хазур, следующее. После того, как они ушли, Хазрат третий халиф обетованного Мессии позвал меня к себе и сказал: «Только что ушли Шах Сахиб и другие люди, они должны поехать в Лахор или в Исламабад, я думаю, что они еще не уехали. Быстро иди к нему и скажи, что после того, как они ушли, я, тревожась о нем, помолился Всевышнего Аллаха, который сделал так, что мои уста произнесли следующие слова:
तो अल्लाह ताला ने Он никогда не позволяет пропасть тщетно своим праведным слугам, и поэтому ему не надо беспокоиться. वो अपने नेक बंदों को Через несколько дней после этого судебное дело было закрыто, хотя обвинение, которое было выдвинуто против него, Шах Сахиба, было очень серьезным. बड़ा संगीन किस्म का केस था और सब Это является доказательством того, что в глазах Всевышнего Аллаха уважаемый Шах Сахиб был причислен тем людям, которые находятся под защитой Всевышнего Аллаха. की भी सनद है Позже против него было выдвинуто еще одно обвинение в связи с его издательской деятельностью, и он имел честь стать заключенным на пути Аллаха. लेकिन एक और मौके पर बाद में उनको सीरी केस हुआ उन पर और सीरी का Он был арестован за публикацию стихотворения обетованного Мессии «Мир ему», которое он опубликовал в одном из журналов женской организации Ахмадийской мусульманской общины. Он был осужден за публикацию следующих слов. «Это те 5 человек, на которых я возлагаю свои надежды». गया इन पर После этого было выдвинуто обвинение против секретаря женской организации и составителя текста для этого журнала Мухаммад Аршад Сахиба. शाया हुआ तो इस पर सेक्रेटरी लजना की तरफ से Саид Абдул-Хай Шах Сахиб и Мухаммад Аршад Сахиб несколько месяцев находились в камере предварительного заключения, пока рассматривалось их дело. और अब्दुल्ला शाह साहब और मोहम्मद अरशद साहब को कई रोज हवालात में रखा गया और इनका मुकदमा कई माह जारी रहा Один миссионер написал мне, говорит Хазур, что Шах Сахиб рассказал ему следующее. В начале ежемесячного пособия для посвятивших свою жизнь служению общины было очень небольшим, и поэтому было трудно сводить концы с концами. И мой свекр сказал мне однажды: «У тебя прекрасное светское образование, и ты обладаешь большими знаниями. Почему ты не выберешь мирскую жизнь?» Шах Сахиб ему ответил: «Я заключил 2 обета. Первый — брачный обет с вашей дочерью, а второй обет посвящения и служения религии я заключил с Богом. Теперь скажите мне, какой из этих обетов я должен нарушить?» После паузы Шах Сахиб сказал: «Как вы отнесетесь к тому, что я для сохранения первого обета нарушу второй обет?» Услышав это, свекр замолчал и больше никогда не произнес ни одного слова на эту тему. Шах Сахиб сказал: «Всевышний Аллах по своей милости даровал мне неисчислимо много». Вот такими были наши уважаемые предки, говорит Хазур. Его свекр, проявив временную человеческую слабость в связи с беспокойством о своей дочери, задал ему этот вопрос, но, услышав его ответ, замолчал, потому что ни один мусульманин Ахмади не может даже подумать о том, чтобы нарушить свой обет с Богом. И отсюда стало ясно, насколько сильно Шах Сахиб уповал на Всевышнего Аллаха. И благодаря этому упованию на Всевышнего Аллаха, в выполнении своего обета, Всевышний Аллах даровал ему очень много, и, как он сам говорит, он никогда не испытывал материальных затруднений. और अहद की पाबंदी के जज्बात को खुदा ताला ने भी ऐसा नवाजा कि सारी ज़िंदगी कभी उनको कहते हैं मुझे कभी तंगी नहीं हुई अपने मातहतों से हुस्न सलूक और जज्बात का बहुत ख्याल रखते थे Шах Сахиб всегда по-доброму относился к своим подчиненным. Его бухгалтер пишет: «Я работал с Шах Сахибом 15 лет, и кроме одного случая не помню, чтобы он проявил гнев. Однажды по какому-то недопониманию мы дали кому-то несколько книг, не сообщив об этом Шах Сахибу. А когда кто-то сказал об этом Шах Сахибу, то он очень рассердился, и по этой причине я не заходил к нему в комнату 2 дня. Через 2 дня он сам пригласил меня в свой кабинет и с улыбкой предложил мне печенье, которое было у него на столе. मैं 2 दिन तक आपके कमरे में नहीं गया 2 रोज बाद आपने मुझे अपने कमरे में बुलाया और मुस्कुराए और Один из его помощников по имени Мухаммад Игбал пишет: «Я работал с ним 20 лет, и все это время он относился ко мне как к сыну. Он всегда относился с любовью и нежностью ко всем своим работникам. Он вел образ жизни дервиша. Если он оказывал материальную помощь кому-то из своих работников, то другие не знали об этом. Если он просил кого-то сделать какое-то свое личное дело, то он воздавал за это должное. И когда у кого-то из его работников была свадьба, то он помогал всем, что было в его силах. Кроме этого, он помогал многим нуждающимся людям». इसी तरह अगर किसी कारकुन के बच्चे की शादी होती तो जिस हद तक मदद कर सकते थे आप किया करते थे इसके अलावा भी बेशुमार ज़रूरतमंदों की मदद करते थे
О его обширных знаниях пишет Абдуль-Маджид Амир из арабского отдела мусульманской ахмадийской общины. Начиная с того времени, когда этот смиренный раб Божий начал переводить Рухани Хасайн на арабский язык, я поддерживал постоянную связь с Шах-Сахибом. Для перевода некоторых трудных мест я нуждался в его разъяснениях и указаниях. И уважаемый Шах-Сахиб с открытым сердцем всегда и вовремя давал мне указания и высказывал свое мнение, являющееся результатом глубоких размышлений и исследований. Он давал обстоятельный, вызывающий полное удовлетворение ответ, который охватывал все аспекты моего вопроса, и он был наполнен любовью и красотой высочайшей нравственности. А если этот смиренный раб Божий предлагал ему что-то, то он принимал его предложение с открытым сердцем и с большой благожелательностью. И его проявления любви и нежности ко мне продолжались до последнего его вздоха. उनकी शफ़क़तों का ये सिलसिला तादम आखिर जारी रहा। मुबश्शिर अयाज़ साहब लिखते हैं कि जामिया की सालाना खेलों Мубашшир Аяз Сахиб пишет: однажды Шах-Сахиб был приглашен на ежегодную церемонию награждения за спортивные достижения в качестве богослова, вручающего награды. Уважаемый ректор Ахмадийского университета представил его следующими словами. Работники бывают разными. Некоторые люди работают, но в то же время хотят, чтобы все об этом узнали. Другие ничего не делают, но при этом хвалятся своими большими успехами. Но есть и такие люди, которые целиком посвящают себя работе. У них нет ни малейшего желания, чтобы кто-то знал об этом. И сегодня у нас в гостях находится один из таких искренних служителей общины. Эти слова верны на все 100%, говорит Хазур. Я всегда видел его осуществляющим служение безо всякого шума. У него были опухшие ноги. Иногда же я спросил его, говорит Хазур, у вас опухшие ноги, не болят они у вас? Он ответил, когда я полностью погружаюсь в работу, я ничего не чувствую. На заседании комитета управления общины он говорил очень мало, но когда говорил, то его слова были очень взвешенными и точными. काम करते चले जाते थे, बीमार थे, पाँव सूजे होते थे। एक दिन मैंने उनको पूछा भी कि आपको पाँव सूजे होते हैं, तकलीफ नहीं होती? तो उन्होंने कहा मुझे तो कभी एहसास नहीं हुआ काम करते वक्त, फिर मैं काम में इतना जुट जाता हूँ कि मुझे कुछ पता नहीं लगता क्या हो रहा है। बहुत काम बोलते थे, अंजुमन के इजलासों में मैंने देखा है, लेकिन जब बोलते थे। Далее Мубашшир Аяз Сахиб пишет: когда этот смиренный раб Божий имел честь стать ближе к нему и какое-то время работать в качестве его заместителя, я нашел его именно таким. Да, он был по своей природе немногословным человеком с характером дервиша, человеком неустанного труда и, кроме того, обладал многими другими хорошими качествами. Придя в офис, он полностью погружался в работу, не поднимая головы. Он начинал свою работу с разбора почты и лично занимался окончательной редакцией набранного текста перевода Священного Корана и Рухани Хазайн. И он такой служитель общины, с которого можно брать примеры, которому можно позавидовать. Он настолько погружался в свою работу, что не замечал, когда истекало время, и все сотрудники уходили из офиса. Из-за напряженного сидячего труда его ноги опухали все больше и больше, но он не прекращал работать. Он был абсолютно бескорыстным человеком, с характером дервиша, совершенно не заботившимся о себе. Я имел возможность наблюдать за ним вблизи. У него никогда не возникало даже мысли демонстрировать свои успехи и заслуги. Кротость и способность не замечать недостатки людей проявлялась в нем очень сильно. Он был настоящей сокровищницей и источником знаний по истории общины. Несмотря на свой напряженный труд, он был человеком, всегда улыбающимся, воплощением смирения и полной покорности, с чертами дервиша. Я лично видел, что он очень осторожно расходовал средства общины. Перед тем, как совершать свои какие-то траты, он долго размышлял. Он всегда заботился о том, чтобы средства общины не расходовались понапрасну. Он всегда относился к работникам с сочувствием и симпатией, и скрывал их слабости и недостатки, и проявлял по отношению к ним кротость и снисходительность. Он долго болел, но его болезнь никогда не мешала ему работать. Еще один миссионер пишет о Шах-Сахибе. В нем не было ни малейшего закомерия и надменности. Он был поистине человеком, совершенно не дующим о себе, с характером дервиша и подобным ангелу. Еще один миссионер пишет о нем.
Когда мы работали над Рухани Хазайн, я понял, насколько убежденно он веровал в обетованного Мессию, мир ему. Был такой случай. Обетованный Мессия, мир ему, рассказывая о судебном процессе, связанном с сложными обвинениями Хенри Мартин Кларка против него, везде пишет о судье Дугласе. Но в 15-м томе Рухани Хазайн в книге Тарьяку «Кулуб. Исцеление сердец» на странице 349 он написал, что имя судьи было Джей Дрейман и назвал место, где проходило это судебное разбирательство, Патанкот. Исследовательскому отделу, занимающемуся составлением истории Ахмадията, было поручено разобраться, в чем причина этого расхождения, и они оба пришли к выводу, что это опечатка. Но уважаемый Шах Сахиб считал, что такой большой ошибки быть не может, поэтому он не дал никакого примечания в связи с этим расхождением. Но когда мы работали над 18-м томом Рухани Хазайн в книге Нузуле Масих «Нисхождение Мессии», на странице 578 обетованный Мессия, мир ему, написал: когда Абдул-Хамид через 1,5 года был еще раз допрошен в связи с этим делом, он дал те же самые показания, что и раньше, и сказал, что все, что он говорил против обетованного Мессии, мир ему. Его научили сказать христиане. Хазур поясняет, в это время это дело рассматривал уже другой судья по имени Джордж Дрейман, о чем он написал обетованный Мессия, мир ему. Далее этот миссионер пишет: Шах Сахиб никогда не проявлял беспокойства и всегда относился к своим работникам с любовью и нежностью. Директор библиотеки Ахмадийского халифата написал о Шах Сахибе: он всегда был очень полезен людям. Я лично видел, как он осуществлял свое служение с большим усердием и полной самоотдачей. Несмотря на свою болезнь, он усердно работал в офисе. То есть, несмотря на то, что у него были опухшие ноги, и он страдал болезнью сердца. Несколько месяцев назад ему получено дело по проверке всех изданий Барахина Ахмадия. Я поручил это дело, говорит Хазур. Уважаемый Шах Сахиб сказал мне чтобы я собрал все издания Барахина Ахмадия в одну коробку. Когда я сделал это, спросил его, принести ли мне к вам для проверки. Он сказал: тебе не следует беспокоиться, я сам приду. Далее он пишет, несмотря на то, что ему было очень трудно ходить, он пришел и проверил все издания Барахина Ахмадия. Он сказал: я опасался, чтобы ничего не потерялось из старых изданий, и решил, что будет лучше, если я приду сам и все проверю. И он провел много часов, проверяя все эти издания. Мухаммед Ахмад Наим Сахиб из арабского отдела пишет о нем. Подготовка подробного указателя к Тафсир Кабир, большому тафсиру, в то время, когда еще не было компьютера, требовала от него большого труда и внимания. И он выполнил эту работу, приложив большие усилия. Но, несмотря на все это, он был настолько смиренным человеком, что когда в набранном на компьютере варианте собрания сочинения обетованного Мессии, мир ему, Рухани Хазайн находились опечатки, с ним связывались для уточнения, то он с большим мужеством давал разъяснения и отвечал на все вопросы очень быстро. Хазур поясняет, хотя они выполнили эти редакторскую работу, приложив очень большие усилия, ему было очень больно от того, что там остались какие-то ошибки. Один из наших миссионеров по имени Калим Ахмад Тахир пишет: последние 11 лет я постоянно видел его в работе, он был молчаливым служителем общины и к каждому делу подходил с большой ответственностью и усердием. Поразительно, что в таком возрасте он очень много работал, а после работы в своем офисе вечером он принимал участие в заседании арабского отдела. В процессе подготовки к изданию Рухани Хазайн он сам лично прочитал каждое слово от каждой книги. Он был очень знающим и трудолюбивым человеком, посвятившим свою жизнь служению общине. Он рассказал миссионерам, что он видел то время, когда люди жили очень просто и отказывались от многих удобств из экономии. Он указал на вентилятор на потолке и сказал, что было время, когда для охлаждения воздуха в помещении оно просто обмахивалось тканью. В то время не было электричества и не было никаких удобств. सदर अहमदिया का मैंने वो ज़माना भी देखा है जब बहुत सादगी थी और किफ़ायत चारी की वजह से बहुत सी सहूलतें जो गैर ज़रूरी समझी जाती थी वो नहीं होती थी और पुराने दफ्तर की छत की तरफ इशारा करके कहते थे कि ये अब तो हर जगह बिजली के पंखे चल रहे हैं, यहाँ एक पाइप लगा हुआ है जो इस पर एक पंखा होता था जिसके साथ रस्सी होती थी, जब ज़रूरत होती हवा की तो उस रस्सी हिला लिया करते थे। कोई बिजली नहीं थी, कोई सहूलत नहीं थी। बताया उन्होंने कि हज़रत मसीह सानी रज़ियल्लाहु अन्हु ने
मकबूजा कश्मीर के किसी इलाके में Шах Сахиб рассказал, однажды второй халиф обетованного Мессии отправил его передать некое сообщение в индийскую часть Кашмира. Когда он доехал до города Равалпинди, он не смог найти никакого средства передвижения. Если бы он стал ждать какого-то транспорта, то он опоздал бы передать послание халифа времени. Поэтому для того, чтобы выполнить его приказ, он пошел пешком и передал сообщение халифа времени там и когда это следовало. И обратно он вернулся тоже пешком. Он удочерил одну девочку, заботился о ней как о родной дочери, воспитал ее и выдал замуж за миссионера, и после этого он продолжал заботиться о ней и дарить подарки. Он очень по-доброму относился к жене и детям. Его дети свидетельствуют, что они никогда не слышали его крика или ругательств. Он проявлял уважение к достоинству детей и прекрасно воспитал своих детей. Во всех аспектах своей жизни простота была главным его отличительной чертой. Он очень не любил показухи. Он был образцом мужества и терпения в каждом деле, и он никогда не выказывал свои страдания и боль. Были ли это физические боли или страдания, душевно он был настолько терпелив, что когда получил письмо о смерти своей матери из оккупированного Кашмира, он много дней носил в себе эту боль и никому ничего не рассказывал. Он был очень гостеприимным человеком. Когда на Джессу Салана приезжали гости из Кашмира, то он с семьей освобождал все комнаты для гостей и размещался в кладовой комнате. Ничто не могло помешать ему осуществлять служение согласно обету посвящения, баяту. До последнего своего вздоха он беспокоился о выполнении своего обета посвящения. Последние несколько лет своей жизни он несколько раз был за рубежом у своих детей, которые все живут за границей. Его старший сын, Ахмад Яхья Сахиб, возглавляет фонд Humanity First, человечность превыше всего. Когда он приезжал к своим детям, он настойчиво просили его, чтобы он остался жить с ними, но он всегда отвечал: «Я посвятил служению и общению всю свою жизнь, а не часть ее». Как я уже сказал, говорит Хазур, несмотря на то, что у него были опухшие ноги, он продолжал приходить в офис, потому что не хотел, чтобы что-то задерживало его работу. Последний год жизни он был 5 раз госпитализирован, и каждый раз спрашивал врачей, когда я смогу прийти в офис. За 2-3 дня до своей смерти он был у себя в офисе и во время работы почувствовал острую боль и был госпитализирован. Лежа в больнице, он продолжал работать. Необходимые для работы документы ему привозили его работники, сотрудники. Последний день своей жизни он сказал своим сотрудникам: «Молитесь, пусть Всевышний Аллах будет вашим хранителем и помощником». Судя по всему, он уже чувствовал приближение смерти, говорит Хазур. Он сказал: «Время моего отправления уже пришло». Какой бы факс ни приходил к нему из моего офиса, говорит Хазур, он всегда писал ответ своей рукой и не просил никогда никакого сотрудника, чтобы он записал его или набрал на компьютере. Даже самое последнее письмо он написал своей рукой. У него был очень красивый почерк. Но из-за болезни его руки дрожали, и по этой причине он писал очень медленно. Как я уже сказал, говорит Хазур, 14 декабря до 11:30 он находился в своем офисе. Он очень хотел умереть на своем рабочем месте. А когда он был госпитализирован, он сказал, что хотел исправить все опечатки Рухани Хазайн, но ему не было отпущено для этого времени. अस्पताल में ये फरमाया कि मेरी ख्वाहिश है कि रूहानी ख़ज़ाइन की तमाम गलतियों का काम मुकम्मल करके इस फ़र्ज़ से फ़ारिग़ हो जाऊँ, लेकिन один миссионер из издательского отдела пишет: «Свояк Саид Абдул-Шаи Шах Сахиба рассказал ему, что Шах Сахиб 17 декабря видел сон, в который явилась его жена и спросила: «Вы еще не купили билет?» И он ответил: «Еще нет». А спустя какое-то время он сказал ей: «Да, я уже купил билет, и посадка уже завершена». В день смерти в день его смерти этот миссионер со своим другом приехали в больницу, чтобы навестить его, и врачи сказали им, что они сделали все, что могли. Затем он позвал к нему своего сына Имрана и тихим голосом сказал ему: «Время моего отправления уже пришло». Его сын не понял его и приблизился к нему, но он уже скончался. उसके बाद उन्होंने अपने बेटे इमरान को शाह साहब ने बुलाया और हल्का सा कहा कि फ़्लाइट आ गई है, और बेटे की समझ में आई, बात समझने के लिए करीब हुआ, लेकिन उसके बाद वो बात हो गई, कोई बात ना कर सके।
तो ये Таким образом, этот искренний служитель общины служил ей до последнего вздоха, и до последнего мгновения своей жизни он отдавал предпочтение делам общины перед всеми другими делами. Шах Сахиб обладал большими религиозными знаниями. Он читал книги обетованного Мессии, мир ему, и затем действовал в соответствии с ними. То есть он не только имел знания, но и применял их на практике. Как я уже сказал, вместе с другими людьми он всегда заботился о выполнении своих обязанностей перед Аллахом и своих обязанностей по отношению к людям. Когда я был в Назире Аллах, говорит Хазур, он возглавлял издательский отдел, и я видел его проявляющим полную покорность. После того, как Всевышний Аллах одел меня в одеяние халифа, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я увидел, что Шах Сахиб еще больше увеличился в своей искренности и честности и преданности по отношению ко мне. И так и должно было произойти, потому что каждый искренний человек имеет особую связь с халифом времени. Он был глубоко понимающим дух баята, обета верности, и выполняющим все свои обязанности баята, предлагая все свои силы и способности. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю, и да продолжит всегда даровать общение подобных ему служителей и могучих помощников халифа времени и Ахмадийского халифата. Сегодня после пятничной молитвы мы прочитаем поминальную молитву по нему, говорит Хазур. Мы также прочитаем поминальную молитву еще по нескольким умершим. Имя первой покойной Имтиаз Бегом, она была женой уважаемого покойного Мухаммад Мунавар Сахиба, который был миссионером общины в Восточной Африке. Она скончалась 15 декабря. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Она родилась в 1936 году, 24 ноября 1952 года. Она вышла замуж за уважаемого Мунавар Сахиба, была его второй женой. Со дня свадьбы и до выхода его на пенсию она служила общине вместе со своим мужем в различных странах, в Кении, Танзании, Палестине и Нигерии. Мунавар Сахиб в своей книге «Воспоминания об одной праведной женщине» рассказал о хороших отношениях двух его жен между собой и приводил их в качестве примера. Его вторая жена обращалась к первой жене «апа», тетушка. Она никогда не использовала по отношению к слова «сот» или «соке», так как называют жен, пока жива первая жена. И она никогда не относилась к ней плохо. Обе жены очень хорошо относились друг к другу. Они заботились о детях друг друга, как о своих родных детях. Поэтому люди часто спрашивали детей, кто из этих двух женщин ваша родная мать? Часто она брала деньги из своей пенсии или взаймы, чтобы оказать помощь бедным. Ее сын Мубарак Ахмад Тахир, который является секретарем Маджлис Нусрат Джаха, фонда имени Нусрат Джахи, рассказал, что она проявляла большой интерес к служению религии. Была очень смелой женщиной и одинаково помогала всем людям, и Ахмади, и не Ахмади. Она была его второй матерью, у него есть сестра, родная дочь покойной по имени Ахмаду Нурс Тахира, жена миссионера общины Абдур-Разак Бата Сахиба. Да возвысит Всевышний Аллах покойную степенями в раю и продолжит ее праведные дела в ее потомках. आपके बेटे मुबारक अहमद ताहिर साहब हैं जो सेक्रेटरी नुसरत जहां रवा हैं, बड़ी ये बताते हैं कि बड़ी खिदमत दीन का शौक़ रखने वाली, निडर, बहादुर और बहुत ज़रूरतमंद खातून थी। अहमदी और गैर अहमदी सबकी यकसा मदद किया करती थी। इस वालदा से ये जो मुबारक अहमद ताहिर साहब हैं, ये पहली वालदा से हैं। इस वालदा से जो फौत हुई हैं एलिया मौलाना मोहम्मद मुनव्वर साहब की, इनसे इनकी बहन एक बेटी अमतुल नूर ताहिरा साहिबा हैं जो अब्दुर्रज़ाक भट्ट साहब लगे सिलसिला की एहलिया हैं। Имя следующей покойной, по которой мы прочитаем поминальную молитву, Зайнаб Васим, дочь уважаемого Камалуддин Кахлун Сахиба из США. Она умерла 6 декабря в возрасте 83 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Кроме того, она была президентом женской организации Ахмадийской мусульманской общины штата Кливленд. Она служила общине и на других должностях. Она испытывала боль за дела общины, была очень честной и искренней женщиной. Она была американкой. У нее остался муж и 2 сына. Имя следующей покойной Аматур Рахман, она жила в Калгари.
в Канаде. Ей был 61 год, и она умерла от болезни рака. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Она была очень праведной и богобоязненной женщиной, регулярно совершающей все молитвы и тахаджуд намаз. Она имела честь совершить умру, малый хадж. Она имела особую привязанность к священному Корану и книгам обетованного Мессии, мир ему. Имя следующей покойной, по которой мы прочитаем поминальную молитву, Саида Васим Бегом, дочь покойного Хазрата Саид Валиулла Шах Сахиба из Америки. Он является дядей четвертого халифа обетованного Мессии по матери. Она скончалась в возрасте 84 лет. По милости Всевышнего Аллаха она обладала многими хорошими качествами. И после каждой моей хутбы она звонила мне и просила молиться за нее и ее детей, чтобы они всегда оставались на верном пути. Один из ее сыновей, Надим Фейзи Сахиб, является президентом одной из ахмадийских мусульманских общин в США. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степенями в раю, и ее дети всегда останутся на праведном пути. Имя следующего покойного Миан Абдуль Каюм, сын уважаемого вазира Мухаммада из Кветты, из Пакистана. Он скончался 6 декабря в возрасте 88 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Он очень сильно любил обетованного Мессии, мир ему, и имел прочную связь с Ахмадийским халифатом. Его никах прочитал второй халиф обетованного Мессии, он же был его представителем. रज़ी तआला अन्हु ने पढ़ाया था और वकील के फ़राइज़ भी मुस्लिम मऊद ने खुद अंजाम दिए थे. मोहम्मद मुस्तफ़ा साहब हल्का उरंगी टाउन. Имя следующего покойного Мухаммад Мустафа из района Уранги-Таун в Карачи, в Пакистане. Он скончался 27 сентября. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Он принял Ахмадият в 1971 году и был единственным мусульманином Ахмади в своей семье. Ему пришлось испытать многие тяготы и притеснения после того, как он стал мусульманином Ахмади. Его братья на глазах у всех жителей деревни очень сильно избили его. До того, как он стал мусульманином Ахмади, он был одним из самых суровых и жестоких противников Ахмадията. Но после того, как он поступил в общину, в нем произошли радикальные изменения, и он стал искренним и преданным членом общины. Он имел возможность служить общине своего района в качестве секретаря организации по обучению Корану, воспитателя детей, секретарем отдела по призыву к Аллаху, и был также местным миссионером. Он обучил многих детей, женщин и мужчин чтению священного Корана и переводу на язык урду. Он знал наизусть большую часть священного Корана. У него осталась жена и сын по имени Навид Мустафа, который тоже является миссионером общины. Имя следующего покойного Назир Ахмад из Чаквала, который скончался 21 июля, но он выразил желание, чтобы я прочитал по нему заупокойную молитву Джаназа Гаиб. Он был сыном сподвижника обетованного Мессии, мир ему, уважаемого Карам Дин Сахиба, да будет доволен им Аллах. В 1930 году его отец оставил его в Кадиане для служения обетованному реформатору, и он служил ему 17 лет. Покойный был мусси и очень сильно любил и был предан Ахмадийскому халифату. Имя следующего покойного уважаемый Фатих Мухаммад хан. Он умер 28 ноября, был очень богобоязненным человеком с благородной душой. У него осталось 5 дочерей и 3 сына. Один из его сыновей, уважаемый Хафиз Бурхан Мухаммад, является преподавателем Ахмадийского университета в Рабве. Один из его зятьев, покойный Мир Абдур-Рашид Табассум, тоже был миссионером общины. Да возвысит Всевышний Аллах всех этих покойных степенями в раю, говорит Хазур, и пусть Он дарует всем им родственникам терпение, мужество, стойкость и возможность продолжать следовать теми же путями добра, что и покойные. Как я уже сказал, говорит Хазур, мы прочитаем по всем этим покойным заупокойную молитву Джаназа Гаиб после пятничной молитвы. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.